si on essaye d'avoir la théorie la plus terminale, la plus aboutie de Freud. Если мы обратимся к наиболее завершенной, такой законченной теории Фройда, on a quelques petites propositions de Freud. Мы обнаруживаем несколько небольших предположений Фройда, qu'il formule tout à fait à la fin de sa vie, которые были сформулированы в конце его жизни. Et en particulier quand il est en exil à Londres, donc vraiment à la fin de sa vie. То есть уже в конце его жизни, когда он находился в изгнании в Лондоне, où il laisse entendre и когда он позволяет постичь, que ce qui se répète le plus, что то, что наиболее всего воспроизводится или повторяется, ce sont les expériences précoces, les expériences infantiles. Вот это то, что более всего повторяется, есть не что иное, как опыт архаический, инфантильный, ранний. Et elle se répète parce que, dit-il, à ce moment-là, le moi de l'enfant И воспроизводится этот опыт или это переживание всякий раз потому, что я ребенка n'a pas de capacité de synthèse suffisante. Не обладает еще достаточной способностью к синтезу. Alors, cet énoncé de Freud contient une idée. Такое предположение Фройда содержит идею. Je crois qu'il y a la question clé du transfert. И, полагаю, здесь как раз обнаруживается ключевой вопрос всякого переноса. C'est que ce qui se répète, что то, что повторяется, c'est ce qui n'a pas été intégré. Это то, что не было интегрировано. Dans nos expériences de vie, в нашем повседневном опыте, et nos expériences de vie, и в нашем жизненном опыте, в наших жизненных переживаниях, nous devons, d'une certaine manière, мы должны или даже обязаны в какой-то мере intégrer à l'intérieur de notre personnalité, интегрировать внутрь нашей личности tout ce qui nous arrive d'important. Все то, что важного с нами происходит или случается. Mais il y a des choses que nous ne pouvons pas arriver à intégrer. Но случаются порой вещи, которые не удается интегрировать. Soit parce que ça a provoqué trop d'angoisse. Ну, во-первых, потому что эти события или вещи могут провоцировать чрезмерную тревогу. Parce que ça a été traumatique. Поскольку это травматично. Parce que l'environnement ne nous a pas aidé à l'intégrer. Поскольку наше ближайшее окружение не смогло нам помочь интегрировать это. Et c'est ce que nous avons dû refouler. Это то, что нам ничего не остается с этим сделать, как вытеснить. Ou ce dont nous avons dû nous couper. Или как бы отрезать. Ce sont des expériences que nous avons mises de côté. То есть есть определенный опыт, который остается в стороне. D'une manière ou d'une autre. В той или иной манере. Alors, le problème. Итак, проблема. C'est que ce que nous avons mis de côté. Состоит в том, что то, что мы оставили в стороне. Nous devons continuer sans cesse de le mettre de côté. Мы постоянно должны тратить усилия, затрачивать усилия на то, чтобы оставлять это в стороне. Parce que ça cherche à revenir tout le temps. Поскольку вот это оставленное где-то сбоку или в стороне постоянно ищет пути к возвращению. Et ça, c'est ce que souligne Freud. Это как раз то, что подчеркивал Фройд. La compulsion à la répétition. Навязчивое повторение. C'est une compulsion à l'intégration. Это навязчивость к интеграции. Alors, c'est un travail qu'on fait toute notre vie. Это та работа, которую мы проделываем на протяжении всей нашей жизни. Nous n'avons jamais fini d'intégrer nos expériences. Мы никогда не перестаем интегрировать наш опыт и наши переживания. Et c'est l'aspect central du travail de la psychanalyse. И это центральное место психоаналитической работы. C'est d'aider à ce travail d'intégration. Это и есть работа по интеграции. Comme les choses que nous n'avons pas intégrées se répètent, когда вещи, которые не были интегрированы, повторяются, comme ça vient nous déranger, и заставляют нас несколько тревожиться,
comme ça vient même nous attaquer de l'intérieur, Они нас атакуют изнутри, они расстраивают нашу жизнь. Notre organisation psychique ne fait pas de place à ce que nous n'avons pas intégré. И в нашей психической жизни нет места для того, что не было интегрировано. Et ce que nous n'avons pas intégré attaque notre organisation psychique. И тогда то, что не было интегрировано, атакует саму психическую организацию. Et ça attaque notre organisation psychique parce que nous ne l'avons pas intégré. То есть происходит атака на нашу психическую организацию, потому что что-то не было интегрировано. C'est le problème de tout ce qui est exclu. То есть это проблема того, что было исключено, изъято. Ça fait retour et retour violent. И это изъятое или исключенное, оно постоянно возвращается, причем самым насильственным и жестоким образом. Donc nous mettons en place des mécanismes de défense Мы тогда прибегаем к защитным и оборонительным механизмам pour nous protéger contre une partie de nous-mêmes для того, чтобы обороняться от частей нас самих, наших собственных частей. contre une partie de notre expérience dont nous ne savons pas que faire. То есть от тех частей нашего опыта и переживания, с которыми мы не знаем, как обойтись. Ces mécanismes de défense, quand il y en a trop, nous épuisent. И когда эти механизмы защиты чрезмерны, они истощают. Et nos mécanismes de défense marchent plus ou moins bien. Или же эти механизмы работают более или менее хорошо. La vie extérieure Итак, внешняя жизнь réveille en nous des expériences non intégrées постоянно пробуждает в нас этот интегрированный опыт. et celle-ci donc cherche à se réactualiser. И он ищет возможности к реактуализации. Elle frappe à la porte То есть он буквально вламывается в дверь de notre organisation psychique нашей психической организации et pour chercher à se frayer une place. для того, чтобы найти свое место и занять это место.